Звенит звонок, все спешим, ребята, на урок. Ребята, а посмотрите, у меня для вас приготовлены смешные картинки. Посмотрите внимательно. Тема нашего урока, ребята, звук и буква «Б». Посмотрели сюда, ребята, что я вам напишу сейчас. Вниз черта, большой живот выставит буква наша вперед. Добавляем сверху крышу. Вот, ребята, добавляем сверху крышу, и у нас получается буква «Б». Так, ребята, посмотрите сюда. Буква «Б» и звук «Б». На что похожа наша буква «Б»? Смотрите, смешной дяденька. У дяденьки большой живот, как буква «Б» у нас выставила вперед. На голове большим козырьком кепка. Да, ребята? Смотрите, какой смешной дяденька. Буква «Б» запряталась. Да, ребята, смотрите. Как вы думаете, как зовут нашего дяденьку? Я думаю, что зовут его Борис. Борис. В этом имени первая буква «Б». А это у нас бегемот. Посмотрите, у бегемот наелся батонов, бубликов, наверное, да? И тоже вперед выставил живот. Буква «Б». Буква и звук «Б», ребята. Вот с вами у нас сегодня, ребята, новая тема. А сейчас я вам покажу следующую картинку. Вот, посмотрите. Бегемот. Бегемот. Бегемот начинается с буквы и звука «Б». Бегемот. А давайте рассмотрим картинку, ребята, и скажем, какие слова начинаются на звук и букву «Б». Так, внимательно рассмотрели. Первый рисунок у нас бегемот. А он уперся спиной. Видите, ребята, как называется это дерево? Белая береза под моим окном. Да, ребята? Береза, береза, белая береза. Начинаются эти слова со звука и буквы «Б». А что вы еще заметили интересного? Посмотрите, бегемот у нас носит красный берет. Берет, ребята, смотрите. Берет тоже начинается со звука «Б» и буквы «Б». А что это у ребята? Бабочка, бант, бабочка, бант. Наш бегемот с большим животом любит покушать. Посмотрите, он в одной руке держит батон, батон, булка, булка, Б со звука Б начинается, да, ребята? Бублики начинаются со звука Б. Ах, какой у нас бегемот с большим животом. Очень много любит кушать, ребята. Буква «Б». Ребята, посмотрите теперь на эти рисунки. Посмотрите, кто у нас на рисунках здесь. Смотрите, какой интересный, смешной. Догадались, что это, ребята? Баран. И с такими глазами он смотрит удивленно на банан. Давайте теперь прочитаем слоги. Баран, ребята. Баран. Банан. Банан. А это у нас бочка. Бочка. Бусы. Бусы. Это у нас бублик. Бублик. А теперь, ребята, давайте прочитаем предложение. Мама носит бусы. Ребята, давайте сделаем звуковой анализ слова бусы. Посмотрите, в середине черточка. Что это означает? Что слово бусы у нас делится на два слога. А это у нас, ребята, ударный слог. Вот первый слог это ударный, а это ударение мы отметили, да? Бусы. Четче и дольше тянется в первом слоге буква У. Бусы. Падает ударение на гласную У. Б. У нас в этом слове Б твердый, согласный. Синяя фишка отметили, да, ребята?
гласная У. Сы, звук и буква С, гласный С, синий, твердый согласный. Бусы. Видите, две гласные буквы, значит, два слога. А вот слова со звуком и буквой Б. Бант. Бабочка к нам прилетела, ребята, крылышками машет нам. Бабочка. В этом слове две буквы Б, два звука Б. Бабочка. А это кто-то у нас ботиночки оставил. Ботинки. Ботинки. Тоже начинается со звука и буквы Б. Вот, ребята, мы сколько с вами сегодня слов вспомнили на букву Б. Дома, ребята, вы тоже слова со звуком Б назовите своим мамам, папам. Вот, ребята, на этом наш урок закончился. До свидания, ребята.